Городские парки, которые не успели реконструировать в прошлом году, обещают доделать летом. Но и в тех скверах, что уже радуют жителей Мурманска ухоженностью, появятся обновления. Например, рядом с озером Глубокое по просьбе жителей установят скамейки, а в скором времени на водоеме забьют фонтан. Подробности у Максима Галямина. Дети играют на площадке, катаются с горок и бегают по переходам городка даже ранним утром. Ну а если кто-то случайно запнется или упадет, не беда. Площадка комплекса залита мягким тартановым покрытием. Но берег озера Глубокое, что в Первомайском районе, был таким не всегда. Камни были, а теперь тут детей куча бегает. У меня у самого пятеро детей. Не, хорошо. А что бы добавили, может быть, чего не хватает? А что добавить? Вот здесь травы не хватает зеленой. Вот это мне. Я люблю природу. А так-то все тут. Так же не оставят, наверное. Наверное, доделают. Ну, вон там нормально стенку построили. Отлично. Не, хорошо, хорошо. Красиво. Другие замечания у постоянных посетителей сквера тоже нашлись. Благодаря им деревянную смотровую площадку рядом с водоемом заметно расширили. Для безопасности усовершенствовали ограждение. Специально для мам с колясками монтируют необычные моноскамейки. Но это далеко не все новшества. Было много сомнений установить эту скейт-площадку. Со специалистами тоже связались. Мы сейчас ждем просто... Там по нашим деньгам, чтобы ее установить на территории школы. Там у нас есть участок. Фонтан, что раньше стоял на Семеновском озере, после ремонта переехал на Глубокое. Прошлым летом он радовал местных жителей. Появится сооружение и в этом сезоне. Несмотря на то, что установить конструкцию из-за перепадов глубин оказалось сложнее. В ближайшее время мы еще порадуем маленьким сюрпризом наших жители нашего Первомайского округа, именно нашего, вот моего избирательного участка, мы будем устанавливать фонтан. То есть я всегда говорю, что с нас начинается город Мурманск. Мы не дальний район, мы лицо города. Ну а пока все посетители сквера с удовольствием кормят уток. После серьезной очистки озера птиц здесь стало заметно больше. А вот медведи в лодке, украшавшие сквер зимой, отправились на ремонт. Любители фотографии с мишками не только потрепали фигуры, но и сломали иллюминацию. Вылеченных косолапых обещают вернуть в парк ближе к холодам.